В океане жизни ждут нас, словно берега, и любовь, и вера, и надежда. Волны прибьют нас где-то к ним наверняка, но забыть хочу я берег прежний. Фестиваль мы проводим уже второй год, и в этом году увеличилось количество участников. И, конечно же, знаете, расширилось территориально, так скажем. Если в прошлом году это был только вот Новокузнецк, Таштагол, да, КАС, то в этом году участники к нам приехали с Белова, с Междуреченска, с Кемерово. Много групп с Новокузнецка приехало к нам. Прошлый фестиваль дал о себе знать. Он прошел масштабно, и в этом году количество участников стало больше. Мы дали такой хороший старт, рекламу, вот, и заявок поступало очень много. Мы сделали акцент на развлечение именно не только взрослого населения, но и детей. То есть здесь организованы батуты с мотоциклами, с машинками. Также организована торговля, как детская, так и пищеблок. И спортивные площадки, где также могут поиграть в волейбол, тир лазерный. Всего достаточно, я думаю, что все будут довольны. Наша фишка, это наша бомба в этом году. Наш фестиваль будет вести Павел Аксак с Новокузнецка. Очень знаменитый, так скажем, активный, драйвовый, заводит публику. Я думаю, что в Новокузнецке его очень много кто знает. И не только в Новокузнецке, вообще в Кемеровской области, потому что человек живет роком и все о нем знает, организовывает фестивали. Ну, я думаю, что сегодня будет классно вместе с ним. Я впервые здесь, в КАЗе, и мне здесь безумно нравится. Это очень круто. Огромный респект и уважение организаторам. Это ребята, которые проделали просто, на мой взгляд, огромную работу. Я сам принимал в свое время участие в организации фестиваля, я знаю, что это такое, и это большие молодцы. Классные музыканты. Вот. Я очень надеюсь, что, не знаю, в следующий раз будет более крутой звук. Вот. А так, в целом, я очень доволен, все здорово, все классно. Я в восторге. Всем рок-н-ролл! Несколько часов живой музыки, невероятная энергетика, призы от организаторов фестиваля. Таежный ветер – настоящий праздник для всех, кто соскучился по хорошей музыке, драйву и позитиву. Завершился праздник музыки ярким огненным шоу.